То, что вам быть так хорошим предпринимателем, хорошим финансистом. Придете и отберетесь в этой ситуации. По-честному, по по-настоящему. Мы ведем это рядом. в области Им отдают только по ответ тысячи гривен. Несмотря что не не там были и валютные платы, и платы в евро, и в гривнах, которые там очень большие. И люди ходят и пользуются своими людьми

каждый должен защищать наши права. А наши деньги, которые мы доверили государству в трудную минуту, мы не побежали снимать. Мы поверили обещаниям Ецелюка, обещаниям Купила, что в данный момент они пишут все неиспадкинскую систему. Это следует А в видите, как они нас наказывают. Они все наши деньги и возвращали их. Это ситуация не только в Бакшаку. Это ситуация и в Ливии, и в банках, Все эти банки сейчас я даю деньги. у меня соседка говорила тоже. У них еще время к нет, но деньги уже не выплачиваются в банках. То есть идет такое целенаправленное разрушение украинского народа это не нам, и разрушение экономики Украины. Это просто страшнее, чем настолько которые вы нами и не навязаны, не знаю уничтожается банковская система, Пусть они могут показатели. работать на предприятии, они останавливаются, люди остаются без работы, разрушается экономика, не понимаете, и на это мы обращать баз, внимание. Я могу много что то, вопрос, то, которые мы писали, обращались, но, но это то, уже последнее, потому что первое я не собирала, то, я то, думала, то, может быть, просто решится. Написали то, письма в администрацию президента, национальному банку, я лично обращалась я с имени Владчиков, одно письмо отправляла на себя лично. Нас банк написала президенту, это стало нашему уже порушать данному. Присылают только отписки друг на друга стрелки, по ребенке у нет, вот и другие стоят опять на того. Просим, просим обратить внимание президента. Какими банками не прославляются? В, в, в стране что-то происходит не то. Может, надо разобраться, какая ситуация в банках. Я согласна, что 180 банков для Украины это много. Но надо отличать банки, которые семейные, которые занимаются отбыванием денег. И такие системные банки, как ФОР, нельзя уничтожать, потому что уничтожается как бы будущее украинского народа в более двух миллионов людей и вкладчиков нет, по традициям наказывать украинские налоги. Пусть там какие-то недоразумения, разборки, но надо искать какой-то выход надо искать какой-то консенсус. Мы просим принять нашу инициативную мы Стоим уже четвертый час у там президента, на нас никто не обращает внимания. Вот поэтому люди уже на крайние меры, на неадекватные. сегодня хотят слышать, я не знаю, что делают. Вы себя приковали, как долго будете стоять там? А я терпеливая, что за свое родное можно постоять. Ну, вы будете... Мы когда давали интервью какому-то каналу, сегодня договора с тобой сделали.